Приготовим медовую лепешку от кашля. Берем 1 столовую ложку меда, 1 столовую ложку растительного масла, 1 столовую ложку горчицы и муку, сколько возьмет эта масса. Мука у меня ржаная, можно и пшеничную. Кладем лепешку на тряпочку и себе на грудь, можно на спину между лопатками, детям именно туда и ставлю. Накрываем полотенцем, надеваем майку, чтобы ничего не слетело, и так ложимся спать. Этим методом от кашля пользуюсь уже давно.